Друзья, сегодня стартовал класс в Гурзуфе. Мы проработаем 5 дней, осталось 4. Приезжайте, кстати, можно один день взять, любой удобный. Завтра мы работаем на Чеховке с 16 часов. То есть сейчас 21 число, завтра 22. Выйдет утром ролик, вы можете еще успеть. Завтра или в любой день до 25 напишите мне, и будем работать. Я написал эту работу, была демонстрация, и я записал видео, как она писалась, с подробным объяснением, как идет такая сложная композиция, когда миллион деталей, как это все увязать. Я надеюсь, что скоро я смонтирую. Этот урок будет вам полезен. Во всяком случае, я писал это с отдачей. В конце ролика я подробно покажу эту работу в деталях. А сейчас несколько вопросов. Неля Гурьева, я в ловушке своей жизни, всегда писала непонятно что, на мой взгляд, искала чего-то, себя что ли, и сейчас потерялся. Ну вот видите, пока писали, уже произошла смена пола, что ли. Сначала женщина писала, а потом и сейчас потерялся. Хотя душа ведь не имеет пола, есть просто нечто, названия ему нет, придумали душа. Но то, что мы знаем, вот она болит, что-то внутри, не согласно с тем, как я проживаю день, что я пишу. Вот этот он, который потерялся, он хочет реализации, большего. Хотя, если есть ощущение счастья, бывает вот оно, может быть, это и есть ключ к тому, что в этот момент нужно писать то, от чего ты счастлив. Мане говорил, что художник пишет свет. Больше ничего. Свет. Свет по-разному ложится на формы. По-разному их освещает. Цвет разный. Это такое сильное впечатление. Ценители живописи с ума сходят от красоты, живописности произведения. От того, как художник выразил тот или иной сюжет. Но в первую очередь с ума сходит сам художник, в хорошем смысле. То есть отключается ум, остаются только восторги, только чувства. Надо писать то, Неля, что приносит радость. И не потерялся тогда человек. Найдется тот, кто потерялся. Радость – это тот указатель, та пружина, та сила, которая толкает нас к самим себе, к тому, чтобы обнаружить вот этот источник счастья, которым мы являемся по умолчанию. Нет никакой другой задачи, только быть счастливым. И все для этого делать. И чем больше мы будем вкладывать покоя, силы, радости в наши работы, тем быстрее этот кошмар, который вокруг нас, закончится. Задача художника, как мне представляется, показать, что человек рожден для другого, для того, чтобы уважать друг друга, соседа, я не знаю, незнакомого человека другой национальности. Будем к этому двигаться. Дальше. Этель Гофман. Голая гора у вас сразу за домом, а на самом деле она дальше в перспективе отделена леском. Так задумано или так получилось? Это речь о работе, которая в Краснокаменке написана. Я часто фантазирую, что-то недописываю. Композиция подвижная штука. Ты можешь ты не списываешь буквально вот так вот там вот изгиб прям. Ты можешь немного изогнуть все. Но очень хорошо, что вы это заметили, Этель Гофман. Буду работать над этим. В этой работе задача в другом, наверное. Это такая буквальщина. Нужно преодолеть буквальное переписывание того, что ты видишь, в себе преодолеть. И рожать ощущение. А оно складывается из индивидуального
чувствование композиции, каждый художник по-своему чувствует гармонию композиции, найденного решения, как этот сюжет написать, и в нем можно там иногда что-то двигать. Серов двигал стога, если они композиционно, я не знаю, какие-то ритмы неудачные, симметричные там. Задача художника писать асимметрию во всем. Мне этот принцип нравится, когда все не одинаково. Мы как раз на классе, который сейчас проходит, это изучаем. Посмотрите мой 13-й урок. Будет многим полезен, потому что там 2 часа материала о композиции, о том, как научиться ее чувствовать. Это такое дело, ведь мы же все разные, и то, что гармонично для меня, для другого художника будет вообще. Он говорит, что не так все. Вот за домиком не то написано. Ну, это нормально. Алла Чаленко, спасибо за ваш канал. Стараюсь. Хочу спросить, как подбирать цвет рефлекса. Да, очень просто. Есть цвет материала, вот тела, например, и сверху синее небо падает на него. Рефлекс. Рефлекс же? Reflection, отражение. Да? То есть есть цвет материала, вот формы, плюс то, что на него светит в данный момент. Даже если мы не видим, есть логика простая. Ну, мы, например, находимся в окружении зелени. Ну, сверху зелень, там какие-то дерева, например, пальмы, бананы падают, кокосы. И мало того, что свет неба падает на все, включая, например, и, песок, например, пляж, да? Плюс еще цвет зелени. Значит, есть цвет тела, цвет зелени немножко, цвет неба. Вот в сумме составляется такая сложная краска. Логика подскажет, какую добавить еще краску к основе, вот, например, основной цвет, да? Какую еще добавить и какого тона светлоты тот или иной кусок написать. Естественно, включается материальность. То есть, если это кувшин такой вот плотный, например, кувшин, да, конечно, он будет блестеть по-другому, и рефлекс будет ярче. Если он матовый, после, например, того, как ты помылся, я не знаю, порошком, например, да, автомат, вот этот лоском помылся, матовое все такое, немножко белесое такое, тогда и рефлекс будет такой не очень блескучий, его тональность будет другая. Просто мы научаемся замечать разницу, и все в порядке. Еще раз, рефлекс – это цвет основной плюс влияние, которое с этой стороны, с этой. Смотрите, что рядом. Что на это, если вы не видите, влияет? Елена М. Сколько часов в неделю нужно уделять рисованию и живописи начинающим? Понятно, что чем больше, тем лучше, но от каких цифр можно отталкиваться? Но от тех цифр, чтобы с голоду, например, не умереть, чтобы иногда хотя бы перекусывать, кушать, чтобы не все время рисовать, да? Но это так увлекательно, что и забудешь про еду. Кстати, похудеть можно. Вот одно правило, Елена М. Сегодня вот Михаил у меня на классе был. Он говорит, я устал через какое-то время, но уже к концу сегодняшнего класса, потому что это концентрация большая, причем изменения происходят на классе, да? Ты пишешь непривычно, по-новому. И он добавил очень мудрую вещь, что в живописи нельзя писать через силу. Ну вот вам и ответ. То есть рисуйте столько, то время, которое доставляет вам удовольствие. Просто наблюдайте за собой. Через силу ничего не надо делать. Даже, ладно, об этом не будем. Онлайн-школа живописи работает. Заходите, включая иностранные платежи, тоже из-за границы приходят. Там есть 2 возможности, посмотрите. Ссылка на школу в описании. Есть еще мой сайт. Собственно, это все в одном пакете. Там и можно галерея картин моих, можно работы посмотреть, в школу зайти, на консультацию записаться, отправить работу на разбор. Я очень люблю маленький формат. Я даже не назвал бы эти работы, которые я пишу на небольших форматах, этюдами, потому что я в них вкладываю ощущения. Я пишу ощущения, свой восторг от того, что я вижу.
писать на малом формате довольно-таки приличного размера кисточкой, это вообще для многих странность. Но оказывается, это возможно. При условии, что мы очень обобщенно, широко смотрим на сюжет, на мотив и разбиваем его на составные части. Фактически мы превращаемся в некое подобие сканера, который сканирует пространство, но не в полноцветном режиме, а настроен он, например, на 10 точек, на 10, он должен в 10 областей все это превратить, условно говоря. То есть, где много деталей, он раз, но одного тона он обобщает в один кусок. И мы таким образом приучаемся широко видеть, обобщенно, игнорировать лишнее, не замечать его, а писать от целого. Часто художники говорят, что им размахнуться негде, им нужен большой формат. Но большой формат – это большое количество ошибок. В малом формате они легко исправляются. И сам метод мышления, метод видения не позволяет увязать в деталях, чем большинство грешат. Давайте избавимся от этой привязанности к деталировке. В моей онлайн-школе будут постоянно выходить уроки под серией «Малый формат». Они очень важны, ну просто очень. Умение мыслить широко, обобщенно даст вам возможность безупречно компоновать свои работы, композиционно решать их. Детали от вас никуда не уйдут, но они должны быть на месте. Им должно быть определенное место, не во всей картине. Я представляю на ваш суд 29-й урок «Весеннее настроение». Посмотрите его, и ваше настроение, живописное настроение, обязательно улучшится, и вы непременно станете мыслить по-новому и писать по-новому.